Так, первый пеллетный камин установили сегодня. Мощность тепловая 9 киловатт. Здесь помещается 15 литров пеллет. Дымоход вот таким образом сделан. Всего 80 миллиметров. Работает он от вентилятора, выбрасывает дым от вентилятора, и вентилятор же поставляет нам сюда тепло. На улице сейчас покажу, что у нас на улице. На улице вот дымоход. Вот рукой, я понял, горячий. Рукой не возьмешься. Вот. Ну, дыма практически нет, запаха нет абсолютно, ну просто никакого запаха. Помещение здесь, ну прям улица, можно сказать, с минус 11 грели, сейчас до плюса мы дошли. Вот такое вот классное, интенсивное пламя, решение для беседок, не знаю, там летней кухни, для дома. Подрубились мы уже к Wi-Fi. Запускаем с телефона все режимы, температурное, удаленное включение, выключение. Все здесь на борту уже в базовой комплектации.